Мы еще дети. Возможно, это наш последний день, когда мы с вами виделись. Это такой интернет-магазин, где можно выбрать ребенка по возрасту, по полу. В тот момент я не предполагала, что детей будет столько. Ты меня взяла, Да. чтобы заработать? Конечно, ну что ты. Первое время он кричал по ночам. Сотрудники детских домов препятствуют усыновлению. У него могут быть там истерики, припадки. У нас дали задание, чтобы у нас не стало детских домов. Не надо вести никакой подарок. Закон Димы Яковлева был ответом на акт Магнитского. Они не живут как люди из-за того, что политики на них наплевали. К тому моменту, когда мы совсем разобрались, был введен запрет. После такого поступка жить как раньше вообще невозможно. Привет, друзья, мы в Липецке. И это еще один выпуск, который начался с сообщения в директ в Инстаграме. Пару месяцев назад написала девушка по имени Ира. Написала она, что мы с мужем некоторое время назад усыновили ребенка. И дальше Ира описывает, что они столкнулись с ситуацией, с комплексом ситуаций, к которым совершенно были не готовы. И я как-то тормознулся, получив это сообщение, подумал, что я, в принципе, про вот всю эту историю с усыновлением, с приемными детьми понимаю очень мало. Но вот у меня есть много знакомых, друзей, коллег, которые там периодически собирают кучу подарков, отвозят их в детский дом. А вы знаете, что этого нельзя делать? Категорически нельзя. А знаете почему? Я вот тоже не знал до последнего времени. Или, скажем, вы знаете, что в России стоит уже огромная очередь желающих усыновить детей из детского дома младенцев, от которых отказались родители, именно грудничков. И что это, наличие этой очереди, не так, чтобы очень хорошо. Знаете почему? Я тоже не знал. Ну, короче, я понял, что мне эта тема важна, что она мне интересна, потому что в конечном итоге она очень хорошо и ярко говорит про Россию и про нас с вами. А такие темы редакции всегда были интереснее других. Это Ирина, это Александр, это Тимофей. Ирина написала нам письмо и рассказала про весь длинный, как Ирина написала, бюрократический ад, с которым ребята столкнулись, когда усыновляли Тимофея. Это было в том году, да? В 18-м. И все это оставило, как я понял, у вас такое тягостное впечатление, сама процедура усыновления, да? К сожалению, да. Почему? Потому что много нервов они нам попортили своим отношением. То есть, как вы и написали, у вас вы не смогли завести своих детей, вы решили, собственно, взять приемного, и поэтому хотели, чтобы он был младенцем. Да, ну, до года мы рассматривали вариант. Ну, это же интересно смотреть, как все происходит. Как он, не знаю, начинает голову держать, как он садится и так далее. Это все интересно, за этим хочется наблюдать, хочется принимать в этом участие. То есть, простите меня этот вопрос, но вы усыновляли, получается, для себя, не для того, чтобы помочь Нет. человеку, ставшему сиротой, а для себя? Да, мы не занимались благотворительностью. Мы хотели ребенка, у нас не получилось так, мы выбрали другой путь. Мы почему начали с этой липецкой истории? Потому что она типичная. Вот именно так большинство людей, которые не погружены в тему усыновления, его себе и представляют. У людей не получается по каким-то причинам завести собственных детей, и они усыновляют. На самом деле это намного более многослойная, сложная и глубокая история. Вот мы сейчас приехали в Самару познакомиться с семьей, в которой 15 детей, из них 13 усыновленные. Это уже профессиональное усыновление, это работа, опекунская работа. За это люди от государства получают небольшие, но деньги, но никакими деньгами то, что они делают, измерить невозможно. Мы будем постепенно погружаться в эту сложную тему, чтобы у вас не взорвался мозг сразу. Дом нормальный. Здрасте. Здравствуйте. Вы что хотите? Чай? Лучше чай. А чего вы специально так снимаете? А тебя как зовут? Меня? Да. Тимур. Тимур? Да. Ты давно тут живешь? 2 года. 2 года? Ты тут самый хозяйственный, получается? Нет, девчонки. Мама, ну, теперь наша мама, Наталья Борисовна, она Наташа, забрала. которая, да? Да, Наталья Борисовна, она забрала в этот дом. Где лучше, здесь или в детском доме? Конечно, здесь. Как бывает, если там ты лучше приживешься, тогда Ну да. будет как твой родной дом. А если здесь нормальный подход найти, тоже будет Ну, я нормально. лично ключ не переживаю. Что? Я лично ключ не переживаю, не скучаю. У меня первый брак был бездетный. 12 лет прожила с первым мужем, детей не было. Тише, Мишуль. И в то время как бы приходили мысли взять ребенка.
Ну, грудничка с роддом, здоровенького. Ну, как обычно. Как обычно, да, в бездетных семьях. Потом отношения с мужем не сложились, расстались. Как бы не было смысла сохранять семью, потому что уже было почти 30 лет. И встретила мужчину, вышла замуж, и сразу у меня подряд родились 2 дочери. На какое-то время эта мысль о приемных отошла, а потом... Ну, как-то, когда фильмы, какие-то статьи о приемных где-то я встречала, как-то оно всегда у меня откликалось очень. И как-то всегда у меня вот эта мысль, что когда-то будут приемные дети, она у меня всегда жила где-то в сердце, в душе, не знаю, в разуме. Вот. Ну и потом, когда мы уже со вторым мужем разошлись, я поняла, что наступил тот момент. А вас не пугало, что вы одна, у вас уже 2 Ну, дети? начнем с того, что в тот момент я не предполагала, что детей будет столько. Нет, меня не пугало. Я сразу... Миш. Вот. Меня не пугало. Я сразу понимала, что детей будет несколько, потому что для того, чтобы с ними заниматься, как бы, ну, трудно совмещать с работой, и какого-то получается. А вы работали на тот момент? Ну, на тот момент, да, работала в такси, ушла. Так, друзья, сейчас будет небольшая рекурсия. Вы будете на своем экране, смартфона или компьютера смотреть, как я смотрю в экран, потому что у меня сейчас урок в онлайн-школе английского Skyeng, и я вам предлагаю подсмотреть, как я занимаюсь. My name is Tamila. What's your name? My name is Alex. Nice to meet you, Tamila. I'm a frequent traveler, and actually I'm a private pilot as well. Before we watch the video, can you look at these 5 facts about it and we'll find out. Do you know those words or not? Okay? Science. Yeah, I know the word science. Walkways. Golden hour. What is golden hour? Golden hour when you already checked in your luggage and now you're free. You can go to the duty-free shop, right? It's an hour actually or 2 before the flight, before the boarding itself. Oh, yeah. Really? Oh, really? Yeah. Никогда не знал, что этот час между security и посадкой называется golden hour. I like the golden hour, truly. So, we are going to watch a video, right? Natural light makes you more likely to buy things. Finally, it helps people find their way. From plane to carousel to customs to the exit. Okay. Great. I didn't know many of these things. Okay, so did you enjoy it? Oh, yeah. Enjoy it? I did. Вы знаете, на самом деле, раньше я считал, что онлайн-образование – это какая-то такая немного искусственная вещь, и что она точно проигрывает очной встрече с преподавателем. Но вот на самом деле Skyeng убедил меня в обратном, потому что преподаватель сидит напротив тебя, полное ощущение реального общения, и помимо того, что это интересно, это еще и очень удобно. Помимо того, что здесь, естественно, нет никаких бумажных учебников, здесь еще не нужно отдельно открывать какие-то чаты с преподавателем, чтобы обменяться там файлами или заданиями. Здесь все происходит на одном экране, и преподаватель видит то же самое, что видишь ты. Что мне еще здесь нравится, что если кликнуть на любое слово из любого упражнения, его можно добавить в свой личный кабинет, и это может сделать как ученик, так и учитель. Еще здесь прикольно проверяются упражнения. Если это не эссе, то все происходит автоматически. То есть сказать, что домашку съела собака, конечно, не получится. Для наглядности в личном кабинете показывается ваш прогресс, а еще там масса дополнительных материалов для самостоятельной работы, упражнения, видео с умными субтитрами, словарные игры и многое другое. Так что можно заниматься с преподавателем или без, а еще можно попросить себе больше или меньше домашних заданий в зависимости от занятости и задач. Если вы хотите протестировать формат, то по ссылке в описании можно зарегистрироваться на бесплатное занятие, а по промокоду «Редакция» все новые ученики получают 2 занятия в подарок. Если же вы предпочитаете заниматься самостоятельно, то обязательно выберите для себя один из личных планов от методистов Skyeng. Учить язык всегда продуктивнее, когда есть цель и интересная тема. О, это какой-то город. Какой это город? Это, по-моему, Франция. Нет, ну-ка, вторая попытка. Что за город? Америка, а город какой? Один из самых известных городов. Так что... Нью-Йорк. Нью-Йорк, правильно. Ну, у нас свои стимулы есть, как бы говоря, таланты. Какие? Ну, у него нормальный график был. Я лично песни сочиняю. Ну, Ты песни сочиняешь? Да, когда мне скучно, я не знаю, что мне делать. А что ты за песни сочиняешь? Какие? Рэп? Ну, рэп, да, бывает просто песни. Можешь прочитать какой-нибудь свой рэп?
Могу еще на ходу попробовать, но я не уверена, что что-то получится. Ну ты попробуй. Ну, поймите, у меня рэп не такой уж, и, конечно, такой ритм отдельный, понимаете? Не могу камеру. Возможно, 13 усыновленных детей покажется вам перебором. И об этом мы еще обязательно поговорим. Но что абсолютно точно, любая приемная семья лучше российского детского дома. Даже самого хорошего, какого-нибудь образцово-показательного. Именно в такой мы сегодня и приехали. Это очень хороший московский детский дом. Официально он называется «Центр содействия семейному воспитанию «Наш дом». Возьмем детские дома, там еще, ну, скажем, 8 лет тому назад в Москве, а во всей остальной России и до сих пор. Да, это комната, где очень часто 10, 15, 20 кроватей. То есть мы от этого ушли. Мы, кстати, первые открыли двери. Да? Почему? Когда попытались проанализировать, почему дети иногда убегают из детского дома. Да? Вот почему дети убегают из детского дома? Не обязательно, что их обижают. Они бегут от одиночества. Вроде при всем при том, что огромное количество вокруг них, но они все равно там одиноки. Один воспитатель, пусть он даже очень хороший, но он один на 10, 15, 20 человек. А у вас? У нас 1 на 8, но плюс у нас есть помощник, который готовит. Это еще 1 человек, да, то есть уже 2 на 8. Вот здесь детки сложные, поэтому 3 на 8, есть 2 помощника. И плюс огромное количество волонтеров. Поскольку в семье могут быть и мальчики, и девочки, в каждой квартире 2 санузла. Да? Вот 1 умывальник, туалет, ванна. Пойдемте в другую семью. Вадим Анатольевич, вот вы всегда говорите такие слова «семья», ну, то есть семьи. Все-таки даже вот в этой структуре каких навыков, чего ребятам не хватает, в отличие, например, от жизни в приемной семье? Карина, вы нам такой вопрос не присылали. Ну, да, но... Вадим Анатольевич готовился, он же не спикер. Вадим Анатольевич произносит слово «семья», и поэтому этот вопрос и возник. Детский дом, какой бы он супер отличный не был, все равно это детский дом. Правильно? Поэтому у нас все направление на то, чтобы все-таки устроить ребенка в семью. Мы на это и работаем. За последние 7 лет у нас в семьи ушло 147 детей. Это же хорошо. У нас 2 очереди. Очередь на то, чтобы стать приемным родителем из взрослых, и очередь на то, чтобы пойти в семью из детей. И эти 2 очереди не пересекаются. Поясните, как? Потому что очередь из взрослых стоит за новорожденными белобрысыми, голубоглазыми и здоровыми, а очередь из детей – это уже взрослые с братьями и сестрами, паровозики, как их называют, не всегда здоровые и не всегда голубоглазые. И эти 2 очереди, к сожалению, скорее всего, не пересекутся уже никогда. Почему? Но потому что потенциальные приемные родители не готовы брать сразу несколько и взрослых. Им действительно нужны груднички, чтобы он не помнил, что он не родной. Ну, это вот все куча стереотипов, которые нависают над всей этой проблемой. Это Алексей, а это... Саша. Небольшая преамбула. Мы делали летом выпуск про благотворителей. Антон там был одним из героев. Антон руководит фондом «Домик детства», который помогает, как это правильно сказать, выпускникам детских домов. И у Антона своя история. У Антона 3 приемных детей. Правильно? Важный вопрос сразу. Усыновленных? Нет, приемных. Приемная семья. А почему? Потому что нет в этом никакого смысла. С точки зрения их самочувствие никак не влияет, усыновлены они или приемные. Они уже достаточно взрослые, они знают своих родных родителей, они продолжают общаться со своей родной мамой. И формальное усыновление и изменение фамилии ничего в лучшую сторону бы не изменило, возможно, даже в худшую бы изменило. Они бы потеряли значительные льготы, которые типа они квартиру, которые сейчас получить имеют, да, по достижении после 18 лет. И это резко отрицательно сказалось бы на их будущем. Давайте я коротко поясню. У нас в России есть глобально 3 типа усыновления. Это собственное усыновление, когда к приемному родителю юридически переходят все права настоящего биологического родителя. Ребенок меняет отчество, меняет фамилию. С этого момента перестает считаться сиротой. Государство ему больше ничего, никаких льгот не должно. За него полностью отвечает приемный родитель. И есть 2 формы
опеки у нас, попечительство возмездное и безвозмездное. Безвозмездное – это когда вы не получаете никаких денег за то, что вы взяли в свою семью приемного ребенка, но за ним сохраняются некоторые льготы. Например, самое главное – право на получение квартиры по достижении 18 лет. Это государство им дает квартиру. И возмездная опека – это когда попечитель еще и получает от государства, от органов опеки небольшие деньги за то, что он делает. И за эти деньги он жестко отчитывается, предоставляет все чеки, все документы, и к нему в любой момент могут прийти с проверкой. А еще же есть третий, да, которого нету здесь, да, Антон он сейчас тоже, на тренировке. да, он занимается тэквондо. Все трое родственники. Родные, конечно. Расскажите, пожалуйста, эту историю, как это все произошло, что вы в итоге, довольно редкая история, мужчина-одиночка усыновляет троих детей родственников. А вообще мы знакомы с 2011-го. Это уже достаточно давно. И познакомился я как раз как волонтер общественной организации, который ездил в государственное учреждение. Детский дом. Это был приют тогда. И познакомился с ними как с одними из многих, а потом вдруг после приюта их развезли по разным учреждениям. В один это можно дом. так делать, семью разрушать? К сожалению, вот когда мы берем детей в семью, разделять их нельзя по закону. Я должен только всех вместе забрать или никого. А внутри системы можно делить вдоль поперек как хочешь вообще. Серьезно? И у нас система построена была так на тот момент, что были детские дома для младших школьников, детские дома для старших. В общем, по возрасту делили их. А Сашка на тот момент была в третьем учреждении, которое называлось «Дом ребенка». И я ее тогда вообще не знал. Знал только троих пацанов. И чтобы вам разрешили усыновить даже одного из них, нужно было усыновить всех? Конечно, обязательно, да. Фактически мне не оставили выбора. Если я хотел продолжать с ними общаться и делать так, чтобы они общались между собой, то у меня остался только один путь – забрать их из этой системы. А для вас, Антон, кто? Для меня дядя, для них отец, папа. Иногда Антона его называю. Ты Антон называешь? Иногда Антон, иногда папа. Сложная история, короче. Для меня старшие называют по имени, да. Потому что, отца помню просто и не могу другого отца признать. Вот поэтому. Отец старый умер, А что с мамой? Почему с мамой не может жить? Потому что она лишена родительских прав. А там что, алкоголь? Через суд решили. Лишали их еще обоих родителей, когда и отец был жив, за жестокое обращение с детьми. Вообще, мы просто хотели много детей. Мы хотели, не мы, я, наверное, одного хотела, а муж хотел 5. Так мы загадали на свадьбе. Вот. Да. И вот у нас сначала родились мальчики-погодки. Потом мы подумали, что пока я сижу в декрете, нам можно взять еще ребенка. Решили, что он может быть из детского дома. Вообще, это такая... Наша история не самая лучшая история усыновления, потому что она такая очень сумбурная. То есть мы просто решили, что мы классные, что мы сейчас придем и победим. Мы пришли в федеральную базу детей-сирот, записались заранее. Тогда это было всего 2 месяца, сейчас полгода. Вообще, если посмотреть по сайту «Усыновите.ру», например, информацию с 2011 года, по данный момент тогда было 113 тысяч сирот, сейчас порядка 47 тысяч. Может быть, цифра уже ниже, просто я давно не была. У нас есть всероссийская база данных детей-сирот. Это такой интернет-магазин, где можно выбрать ребенка по возрасту, по полу, по имени, по цвету глаз. Очень продвинутый интернет-магазин. И все натурально по цвету глаз? Да. Да, вы можете зайти и выбрать по цвету глаз. Это всероссийская база данных, государственная, банк данных детей-сирот. И именно из нее потенциальные приемные родители выбирают себе ребенка. По фотографии, по описанию характера, как угодно. А там никакой защите личных данных речь, соответственно, не идет, фотографии. Защита личных данных выражается в том, что не указывается фамилия, указывается только имя и первая буква фамилии, и не указывается, в каком конкретном учреждении он живет. Только регион. Но фотография есть? Фотография, конечно, есть. Нас пригласили с группой добровольцев к детям, маленьким детям, 5-6 лет, еще дошкольникам. Им не нужно было никаких вещей или игрушек. Нас просили ничего не брать, потому что у них все есть. Просто им нужно живое общение, потому что это была капля в море. То есть
И я тогда задумался, а что вообще с этими детьми? То есть как им на самом деле можно помочь? Это помощь, но не настолько. Вот. И тогда зародилась какая-то мысль о том, чтобы может быть, и взять ребенка. Но это пришло не сразу. Потребовалось какое-то время, чтобы это осознать, чтобы об этом задуматься. Ну, мы задумались. Через, наверное, неделю мы уже фактически учились в школе приемных родителей. Через 2 месяца мы ее закончили. И пока мы учились, я уже искала ребенка. В стране огромная вереница тех, кто хотят принять в семью маленького ребенка. Представление такое, что надо малыша, желательно здорового. А в реальности в детских домах это дети старше 10 лет, сиблинги, и дети со серьезными проблемами по здоровью. То есть малышей практически нет, на них сейчас очередь. И когда мы вышли из школы приемных родителей, где разговор шел про детскую психологию, про травмы детей, но не шло речи про подростков вообще, я стала связываться с теми приемными родителями, которые уже приняли в семьи подростков именно. Да, то есть это одна из вещей, которой очень сильно не хватает в школах приемных родителей. Живой приемный родитель, который мог бы поделиться своим опытом. И это одна из вещей, чем мы сейчас занимаемся. На этих курсах мы не вывели для себя абсолютно ничего. То есть вот я даже не могу вам пересказать, о чем мы там разговаривали. Вот ни о чем. Там группа людей, человек 20-30, у всех разные проблемы. Нас всех объединили. Зачем это делать? Так вот, прикол весь в том, что там, да, сказали, что будут проблемы, но не сказали, как их решать. Ну, то есть, вы возьмете ребенка, да, у него могут быть там истерики, припадки, он может писаться в кровати, и все. А что с этим делать, по сути, не рассказали. Я разные про эти школы слышал, и в целом, согласитесь, когда вы берете ответственность за другого человека, тем более уже человека с воспоминаниями, с каким-то жизненным опытом, да, тем более травматическим, вы должны к этому себя подготовить. Достаточно безответственно просто так его взять. Нет, это я полностью согласна. Может быть, школа была плохая, может быть, программа какая-то была неподходящая для нас. Но мы просто убивали там время. Что вас вдохновляет? Меня, я, по-моему, уже как-то говорил, природа. Потому что можно перезапуститься, отвлечься от повседневных забот. Особенно это важно в таком огромном и суетливом городе, как Москва. В чем проблема с Москвой? В том, что мест, где можно погулять на природе, в шаговой доступности от дома, не так много. Я вот сейчас нахожусь в офисе продаж нового жилого комплекса бизнес-класса Discovery Park от компании MR Group. Честно говоря, можно позавидовать тем, кто здесь будет жить, потому что он прямо напротив, в шаговой доступности, Химкинский лесопарк. Discovery в переводе с английского «открытие». Корпуса так и названы в честь великих мечтателей, совершивших большие открытия. Дмитрий Менделеев, Исаак Ньютон, Аристотель, Леонардо да Винчи. За их дизайн отвечает архитектурное бюро «Спич». Фасады всех корпусов отделаны клинкерной плиткой, причем каждый корпус окрашен в свой спокойный элегантный тон, от светло-коричневого до терракотового. Здесь вообще максимум внимания уделено деталям. Чего стоит европейская концепция благоустройства, за которую отвечает британское бюро Гиллеспис. Исключительно для жителей Discovery парка будет организована приватная зона. Если вдруг лень идти до парка, хотя вот он напротив, можно прямо в ней отдохнуть в тени деревьев, а детям поиграть на площадках. Известный дизайнер премиальных интерьеров Олег Клод специально для Discovery парка переосмыслил общественные интерьеры комплекса, придав им неповторимый лоск и лаконичность в соответствии с европейскими тенденциями дизайна. Вообще на территории жилого комплекса есть все, что нужно для жизни. Торговый центр с магазинами и современным фуд-холлом, фитнес-центр с бассейном, подземный паркинг, откуда на лифте можно подняться на любой этаж жилого корпуса. Но это еще не все. Тут есть подземный переход, по которому можно пройти прямо на станцию метро Ховрино. Кстати, вернемся к Химкинскому лесопарку. MR Group не просто построит рядом с ним жилой комплекс, но и займется благоустройством парка. Там организуют тропиночную сеть с освещением, построят современные детские площадки, пикник-кластеры и многое другое.
Так что получать вдохновение можно будет с комфортом. Переходите по ссылке в описании и делайте настоящее открытие. Жилой комплекс Discovery Park. Я специально попросился домой к Светлане Строгановой. Это многодетная мать, 2 своих детей, 4 приемных детей еще. Она одна из руководителей в благотворительном фонде, который занимается проблемами сирот. Еще она ведет свое YouTube-шоу, посвященное подросткам. Обожаю таких людей, вот даже заочно. Ну, потому что на них, согласитесь, вся Россия держится. А лифта нету, между прочим. Многодетная мать. Все, как мы любим. Слушайте, я не могу спросить, вот дом без лифта, да, у вас, соответственно, 5 детей. Вам не положено какие-то там улучшения жилищных условий, что-то такое? Нет, у нас ничего такого? Или вот какой-то материнский капитал же у нас есть? Материнский у меня был капитал. Я его пустила на погашение ипотеки. А, это квартиру в ипотеку купили? Мама, я хочу... Вы прям покупали без лифта, сознательно? Ну да, потому что цена была... Ну, когда я ее покупала, у меня было только 2 ребенка. 2 ребенка, это я и Степа были, да? Нет, Степа и эту Саша? квартиру я покупала, да, когда Степа и Саша была. А потом появилась ты, и я на себе заработала. То есть ты меня взяла, Да. чтобы заработать? Конечно, ну что ты, конечно. Ну, прям я золотилась. Самое вот это золото. А норм так шутить? То есть они понимают, да, что это шутка? Конечно. Конечно. Тебя тоже, конечно. Нет, они нормально. Мы причем эти же у нас нету ну, такой темы там запретной, да, что кто откуда, кто кого взял. То есть я считаю, что это, ну, это правильно говорить об этом. Ну, то есть потому что дети же все равно узнают рано или поздно. Во-первых, да? они все равно узнают рано или поздно. Во-вторых, Про что мы узнаем рано или про то, что вы приемные. А, мы уже знаем. Мы уже знаем, да. Да. А кто после Сони появился? После Сони Назар появился. Последний. Ты не последний, последняя Полина появилась. А вы работаете? Да, я работаю. То есть полный рабочий день, да? Да. Вот в фонде или... В фонде, да. Ну, раньше я... Да, у тебя через Раньше день ты рождения. работала, где папа В работает? туристической фирме, да. Раньше работала в туристической фирме 20 с лишним лет. Я в туризме работала. Ого. И там все тебя знают. Ого. Да. Потом я в какой-то момент поняла, что я уже не могу работать в туризме, потому что когда погружаешься в эту тему сиротства, А, то есть это переключение какое-то? ну, происходит? уже ты не можешь просто, вот ты когда думаешь все время, что еще можно сделать, как, ну, то есть уже все. Я поняла, что я уже не могу сидеть и продавать путевки. Ну, это уже вот, что я здесь И делаю. вы прям вот закрыли бизнес? Нет, я старшей дочери отдала. Я все время, когда беру ребенка, первая мысль, вернее, когда у меня мысль появляется взять ребенка, я начинаю ходить и думать, куда его положить. Вот. Вот она, Полина. Здрасте, привет, Полина. Какая большая Полина. Слушайте, а я не могу не спросить, а когда вот берешь ребенка, которому уже 14, который уже прям все понимает, это же, наверное, сложнее, чем брать младенца, да? Да по-разному. Сложнее в смысле выстраивать коммуникацию, я имею в виду. Нет. Ну, как, со взрослым человеком уже, ну, в смысле, с подростком, с ним уже можно говорить. Котик. Он уже понимает. он Вы уже знаете, про что я отвлекается. спрашиваю? Вот, ну, чувства, они же не сразу возникают, да? Вот мама, Чувства ко всем не дочь, сразу как возникает. это? Я могу вам рассказать огромное количество случаев, когда не могут, ну, младенца принять. Вот не так пахнет и все. Вот не мое и все, прям не люблю. Я сама точно так же считала, что подросток из детского дома – это, ну, какой-то такой малолетний там преступник, Ну, вот да, он на да, картонах там сидит, что-то, ну, вот такое вот. Я бы, честно сказать, прям задумался бы про безопасность Да, других детей, что да. это обязательно будет, ну, я не знаю, там, скандалить, воровать, там, по карманам тырить, да, там, курить, ну, что бегать там, ну, то есть, что еще можно? А оказалось? Вот. А оказалось, что все с точностью до конкретного человека. И что, обошлось без всего того, чего вы опасались, и чего любой человек бы опасался? Нет, она курила. Я ей сказала, что курить, конечно, придется бросить. Ну, потому что в 14 лет это как бы, ну, нет такой зависимости, чтобы там прям не могла бросить курить, да, это ерунда. Ну, а кроме? Вот. Не выглядит страшно, прямо скажем. Ну, врет. Ну, все дети врут. И не только дети, я вам так честно скажу, да? Слышал про это. Вот. Насчет там пить, нет, пока еще замечено не было. Смотрите, в детском доме сейчас их пытаются переименовать на Центр содействия семейному устройству или еще как-то, а суть остается одна и та же. Есть группа детей, в которой воспитатель. Этих воспитателей сейчас стали называть мамами.
Но утром одна мама, а вечером другая мама. На следующий день дежурство у третьего сотрудника, это третья мама. Но так же в семье не бывает. То есть дети не видят модель взаимоотношений мужчины и женщины, да, отца и матери. Они не видят модель поведения в обществе. Потому что там, где в группе находятся дети примерно одного возраста, и как было у Давида, дети одного пола, но это стая. И в этой стае выживает сильнейший. Тот, кто сильнее, тот и выжил. Вот и все. Поэтому правила вот такие, почти как в тюрьме. Это дедовщина, да, это у слабых отнимают. Давид приезжал из дома, бабушка всегда давала гостинцы. К вечеру он ей звонил в слезах, потому что больше у него ничего не осталось. Забрали все, в том числе новую одежду. Приехал, он спал в пододеяльнике, потому что их били. Били сильно. У него переломы. А заставляли потом говорить, что он упал с велосипеда. При этом совершенно конкретно известно, какой ребенок его избил. Мальчик занимался боксом. А если бы Давид признался, он же был бы предателем. Как бы им было жить в этой стае? Да загрызли бы его. Поэтому дети, которые живут в детских домах, никогда, пока они не окажутся в приемной семье, не скажут правду. И даже находясь в семье, вот 3-й год пошел, он потихоньку начинает говорить. С ним 3-й год работает психолог фонда «Волонтеры в помощь детям-сиротам». И даже специалист пока разговаривать его не может. За время работы он перестал ходить по ночам. Вот первое время он кричал по ночам. С каждую ночь кричал, он вставал, ходил, залезал в пододеяльник, прятался. Допустим, в детском доме ходят есть то же самое по расписанию. Тут ешь, когда хочешь, сколько хочешь. Гуляют определенное время. Вот группа захотела идти гулять. Ты не хочешь, всем плевать, все вместе идут. Либо идут все, либо не идет никто. Вот. Да чего уж про поесть, если в туалет даже по расписанию. Да, в туалет. Серьезно? Да. Как в смысле? То есть ты не можешь в детском доме сходить? Я в детском доме был, там настолько любили чистоту, что туалеты просто запирали. То есть утром сходил в туалет, и все, и весь день терпишь. Только вечером снова запускали. Что за бред? Полчаса, по-моему, было. На полчаса утром открывали, на час вечером. Все. Давайте говорить откровенно. Ребенок, который попал в детский дом, это уже ребенок, который, ну, скажем так, получил какие-то ранения от жизни. Да? И зачастую вот эта маленькая кроха за свою короткую жизнь имеет намного больше шрамов, да, чем взрослый человек, который прожил большую длительную жизнь. Поэтому проблемы всегда будут. Да? Хотим мы этого или не хотим. С каждым ребенком есть такое понятие, как адаптация, да, как мы притираемся, мы привыкаем, и ребенок привыкает, и мы, родители, привыкаем, как бы, и у нас иногда бывает тяжело, принятие происходит, да, и ребенку сложно перестроиться к новому образу жизни, новым правилам, да, если ребенок там, например, до 11 лет не читал, не писал и не учился, и вдруг его заставляют каждый день в школу, конечно, ему тяжело, он будет бастовать, протестовать, они не вот прям сразу, да, кидаются грызть гранит науки, вот. И в этой ситуации очень важно понимать, что это не ребенок плохой, да, что вот он такой сякой, он там глупый, или там надо его сдать, другого взять, или там некоторые родители говорят, мне подсунули там он, да, я вот думала, он меня сейчас тут в кружке будет ходить, я думала, он меня сейчас будет 5 мне носить. И руки мне целовать в благодарности. Они очень часто, очень долго благодарности-то не проявляют. Вот. Они очень многие... И что важно понимать, что это не ребенок? Важно понимать, что ребенок травмирован. Если с ребенком очень трудно, то это ребенок, у которого очень тяжелые травмы, да, и которому тяжело. И пытаться найти контакт, подход к этому ребенку, да, а не обвинить его, что вот он такой сякой, нате, верните, дайте мне другого или вообще никого мне не надо. Вы написали, что в процессе, вот в этом длинном, вы отказались от 2 детей. Да. Почему? Первый ребенок был с перинатальным контактом. Это что значит? Это значит, мама болела СПИДом или ВИЧем, что-то у нее такое было. Ну да. А ребенок, он либо мог получить, либо мог не получить это заболевание. Это узнается все в будущем. Вот. И помимо того, что это был контакт, еще он был очень больной.
У нас моя бабушка, она там очень много лет проработала педиатром, и когда она посмотрела историю болезни ребенка, она сказала, нет, вот вообще нет. Второй был национальный ребенок, как это принято говорить. Он был киргиз. Он был здоровый, в принципе, хороший. Но тут пришла с нами говорить уже директриса, по-моему, да? Что, да как вы можете его взять? А вы представляете, что будут про вас говорить? Что мама изменила, наверное, папе, поэтому получился такой ребенок. На что мы говорили, мы Тимофею скажем, что он усыновленный, это 100%. То есть мы говорили, что мы же скажем, все будет открыто для ребенка. Говорит, вы не понимаете, как в обществе будут к нему относиться, что это будет для него груз. И, в общем, много-много по этому поводу. Она нас, как школьников, отчитывала, что мы не должны этого делать. И вы послушались? Ну да, наверное. Даже вроде бы опытные приемные родители, у которых может быть один очень удачный опыт усыновления, да, или удочерения. Спасибо. Принимая следующего ребенка в семью, они могут столкнуться с довольно жесткой адаптацией, когда идет полное отторжение ребенка. Знаете, как токсикоз в беременность. И это очень такой тонкий момент адаптации, который нужно именно прожить. Не всегда родители к этому готовы, переоценивают свои силы. Поэтому, когда мне читатели в блоге пишут, вот я посмотрю на ваш блог, и мне прям вообще уже не страшно, я готова быть приемной мамой. Я говорю, стоп, у нас просто такой как бы очень положительный опыт усыновления. Я читала у вас в комментариях, что ваш комментарий, что какая-то женщина взяла ребенка, вот тоже вдохновившись вашим примером, взяла и потом отказалась. Да, можете об этом рассказать? Она не то, что моим примером вдохновилась, она была одной из моих читательниц, она читала и других приемных родителей. А, по-моему, она взяла мальчишку месяцев 10 или 11, причем она прям его выцарапала. Ей не хотели давать этого ребенка, там какие-то свои причины были. Он, по-моему, там со здоровьем не все так просто было, вот что-то такое, не самый простой ребенок. Но она его выцарапала. И когда привезла домой, так получилось, что семья их стала распадаться. Муж не принял ребенка, ушел из семьи. Ее старшая дочка сказала, ты вообще-то любишь его больше, чем меня. И женщина вот на этих эмоциях, на стрессе, чтобы восстановить семью, жить так, как раньше она жила, она отдала ребенка. Я не знаю, как они сейчас живут. Мне вообще кажется, что после такого поступка жить как раньше вообще невозможно. То есть как раньше уже не будет никогда. Дайте папе поесть, и никто не пострадает. И убедительная просьба не путать папу с банкоматом. К сожалению, продолжаем путать. Да. Продолжаем путать папу с банкоматом. Я это нет, наверное. просила его купить мне пижаму, но она дорого стоила, и я ее Дед Мороз попросила. Пижама кенгуру. Пижама? Дед Мороз подарил пижаму? Да. Вот видишь, папа не подарил, а Дед Мороз подарил. И вот тапчики вот эти. Тоже Дед Мороз подарил? Да. Хорошо, что есть Дед денег Мороз. хоть пижаму-то покажи, Алексей, пижаму. Даже вот непонятно, кто должен больше Деда Мороза. У кого все хорошо было в детстве или у кого? А вот вам как кажется, дети с таким травматическим опытом, они, которые преодолели, собственно, все эти кризисы, они более жизнестойкие, чем дети там, рафинированных хороших семей, которых баловали? Они более подготовлены к кризисным и стрессовым ситуациям. При этом, когда все хорошо, они жить не умеют. Поэтому зачастую они сами создают эти кризисные ситуации. Ой, здрасте, это кто? Это же единорог. Да. Волшебный. Мне кажется, что вот в такой истории, как у вас, да, в принципе, многие женщины должны хотеть присоединиться к вашей семье. Пока, к сожалению, встречался только с обратным. Серьезно? И, к сожалению, это было причиной расставания с моей девушкой. Да? Она была не готова к приему. Она сказала, я тебе не многодетная. Я бы сказал, что не жалко такой девушки, уж извините. Какие у вас, Антон, сложные выборы в жизни, развилки прям такие взрослые? Слушайте, на самом деле, вот весь мой опыт волонтерства – это одна сплошная развилка. Да. Очень-очень много. Даже вот в их истории было прям несколько очень жестких, серьезных развилок. Например, когда я их начал возить друг к другу, после того, как их разделили по разным учреждениям, а мне стали препятствовать. Одним из аргументов чиновников было то, что
Ну, ты их приводишь, они общаются, они рады, но потом же ты их опять уводишь. Ты зачем им сердце рвешь? Скорее уже пусть забудут друг друга, и все, и не трогай их. И... Ну, в этом такая жестокая, но есть логика, конечно. Есть логика. Я при этом, конечно, задал вопрос, а зачем вообще создавать искусственную ситуацию, когда я должен их привозить, увозить? Ну, это в ваших силах поместить их в один детский дом. Но, в общем, да, это другой вопрос. И мне пришлось тогда тоже серьезно задуматься, а может быть, они правда правы, и может быть, не стоит мне делать то, что я делаю. И? Вот это прям интересно. И забыть с собой Лешу, чтобы у меня? Чтобы Леша забрал Антона и тебя, да. И вы прям посидели, подумали и решили, что нет. Слушайте, это не было вот прям сел и подумал, но это была мысль, которая мучила меня определенный период жизни. И, конечно, с ними я тоже это обсуждал. Но не с ними, а со старшими. Да. Но они сказали, что нет, мы скучаем, мы помним, мы уже все равно не забудем. Пожалуйста, продолжай. Лена Погребежская. Мы с Леной когда-то были коллегами, работали в новостях федеральных каналов разных, но это было 100 тысяч лет назад. Лена 6 лет назад сняла фильм «Мама, я тебя убью». «Мама, я убью тебя». «Мама, я убью тебя». Я его, к стыду своему, посмотрел только вчера. Я нахожусь просто в совершенно раздавленном состоянии. Это очень крутой, сильный фильм. Спасибо тебе большое. Если коротко пересказывать, Лена снимала в течение долгих месяцев в детском интернате, недалеко от Москвы, у нас весь Адок, не надо никуда далеко ехать. Суть в том, что там туда попадают дети всяких там алкоголиков, убийц и прочего, вот совсем опустившихся людей. Им там всем поставлен диагноз дебилизм, олигофрения, ну что-то такое. При этом правильно излагаю же, да? Ну, достаточно корректно будет сказать, что та или иная степень умственной отсталости. Короче, да, им поставлен диагноз, что они умственно отсталые, при этом в таком повседневном общении они производят абсолютно нормальное впечатление. Понятно, что у них там есть задержки в развитии, они позднее начинают писать, вот это все в эмоциональном развитии. Но к ним там относятся, это прям вот в Ленином фильме офигенно показано, просто как к, ну не знаю, к заключенным в концлагере. И все вот эти вот и преподаватели, и воспитатели, это просто нечто среднее между Оруэллом и, не знаю, «Пролетая над гнездом кукушки», кто видел. А в качестве наказания, если что-то делать не так, их отправляют натурально в психушку, где им колят тяжелейшие препараты, запрещенные в Европе 20 лет назад, и вообще полный, сука, ад. Заметил, что дети больные-то нет. Они не такие, как мы. И была история, что после Лениного фильма его показали на Ардокфесте, эта история стала публичной. Дальше начался другой, от обратный, значит. Дальше Чулпан Хаматова отправила этот диск с фильмом Ольга Голодец. Это была тогда вице-премьер по социальным вопросам. Угу. Она инициировала тотальную проверку всего. Угу. Вот давай сначала про это. Значит, поднялся хай. Да я даже слышал прекрасную историю, как в этот богом забытый интернат прилетел на вертолете губернатор Московской области Воробьев. Эти люди просто вот. Что в итоге было сделано? Ну, как бы маленькая история и большая история. Маленькая история, конкретно интернат, да. Сначала там уволили директора, ну, вернее, он сам уволился, конечно, но понятно, да, что, в общем, он сам уволился по собственному желанию, но его уволили. Как обычно. Вот. Потом, значит, поменялся директор. Потом постепенно этот интернат закрыли совсем. А детей очень быстро раздали по семьям. Вот. Тут как бы есть плюс, есть минус. С одной стороны, плюс в том, что в этом интернате вообще никогда не было никакого усыновления. Вообще никогда, ноль. Оттуда когда-либо кого-либо брали в семью детей. Никогда. После фильма разобрали всех. И он сейчас не существует? Его нет. Все. Его нет. Есть там, например, воспитательница этого же интерната, которая взяла там что-то человек 12. Уже под опеку. То есть к себе домой. Конечно, она могла и до этого сделать, и до кино. Но не делала. Вот. Короче, детей разобрали, интернат закрыли. Почти с землей сравняли. Вот, все. Это что касается маленькой истории. Что касается большой истории, то есть страны. В принципе, конечно, фильм был той последней каплей, после которой началась реформа.
Вот если ты меня конкретно спросишь, ну расскажи, какие наступили чудеса, какая райская жизнь наступила для российских сирот, вот идет реформа, ведь это же прекрасно, наконец-то этот скрипучий механизм вековой повернулся, и давай расскажи про прекрасные результаты. Да. И тут начинается пробуксовка, потому что у нас Россия матушка, у нас как бы прекрасные изменения, либо нужен какой-то Петр Первый, чтобы они вот на глазах были, либо уйдет много лет, чтобы было ощутимое изменение к лучшему. Ну, тем не менее, по крайней мере, понятно, что вот так, как там, это раньше казалось, что нормально, ну вот как там было в этом интернате в Калычево, а теперь понятно, что это плохо. То есть понятно, кому. Фильм дал систему координат. Фильм изменил систему координат. Вот раньше все говорили, что мы враги, и мы, как сказать по-русски правильно, порочим хорошее дело и добрых людей своим кино. Но теперь понятно, что мы правы, что так не надо. Вот. Значит, теперь как происходит? Ну, теперь как бы все понимают, что дети не должны жить всю свою детскую жизнь до 18 лет в интернатах. Типа раньше ребенок попадал, и он из интерната не выходил, пока ему 18 лет не исполнялось. То есть все понимали, что он здесь вот, ну, почти навсегда. Короче, пока вот он ребенок, он здесь будет. Теперь понятно, что было бы круто, чтобы он пробыл недолго, а чтобы ему нашли семью. Потому что как-то с трудом, но в голову людей, которые отвечают за жизнь российских сирот, проникает мысль, что все-таки ребенку нужно жить в семье, а не в интернате. И поэтому, так или иначе, сразу возникает мысль об усыновлении, приемных семьях, там, опеке и так далее, что хорошо бы его куда-то пристроить. Несколько лет назад, значит, у нас дали задание, чтобы у нас не стало детских домов. Указание такое высочайшее. У нас не стало детских домов. Их не стало, потому что их просто назвали всех по-другому. Их назвали Центр содействия семейному воспитанию или Центр содействия семейному устройству. И, значит, когда их всех переназвали, вот эти детские дома, они еще и группы в этих детских домах назвали семьями. То есть у нас теперь в детском доме есть семья номер 1, семья номер 2, семья номер 3. Полина, значит, у меня была из семьи номер 7, ребенок номер 2. Вот. А по факту ничего не изменилось? Ну нет, конечно. Что там изменится-то? Самое страшное было, что он скажет нет, потому что ребенок старше 10 лет, он должен подписать согласие, что вот с этими людьми, которых он видит первый раз в жизни, ну, если там было несколько встреч до этого, да, то не первый, там, второй или третий, ну, неважно, он готов уехать. И мы боялись, что он скажет нет. И одна из причин, почему мы его постарались сразу взять, потому что нередко бывает, когда приезжают кандидаты к детям, друзья могут отговорить. Или даже сотрудники детского дома. А сотрудники детского дома точно так же. То есть напугать, что вот тебя там на органы, у тебя там отнимут квартиру, ты ничего не получишь, ты там будешь, я не знаю, убирать за животными, работать в огороде, зачем тебе это нужно. И дети пугаются. То есть там целый список есть вот этих классических пугалок. А для чего нужно пугать и отговаривать? Если дети будут уходить, они потеряют свою работу, они потеряют свой доход. И очень часто сотрудники детских домов препятствуют усыновлению детей. И таких случаев мы встречали. В нашем случае этого не было. Ну как не было? Почти не было. Социальный работник, социальный педагог Давида, которая отвечала за него, у нас с ней состоялся по телефону примерно часовой разговор, в котором она без перерыва меня отговаривала его брать. То есть ребенок проблемный, ребенок ленивый, ребенок не будет учиться. Зачем вам нужен подросток? У вас дочки, хорошо ли вы подумали? То есть ни одного слова в поддержку нашей идеи я от нее не услышала. Вот за Андрея я в Мордовию ездила 2 раза. Первый раз за 700 километров почти ездила. Первый раз приехала. Его одного собиралась забирать. Вот он у меня второй должен был быть. Его запугивали. Говорили о том, что у него ДЦП, он в то время ходил, в основном так он приехал, он ползал, он не хотел ходить, у него не было мотивации, он мог, но по стеночке. Вот. Его запугивали, говорили, что я его забираю для того, чтобы отобрать его деньги, сдать в психушку, для того, чтобы поставить его на
собирать милостыню, он будет у меня на улице. Ну, короче, всякие вот такие вещи. А им нужно было просто, чтобы они на него получали? Детский, там дом инвалидов на грани закрытия. В тот момент было, по-моему, 24 или 26 детей. Маленький городочек крохотный в глубинке, в такой вот Темников. И у них, ну, как бы стоял вообще вопрос, что их могут расформировать. Просто детей вон в Нижний Ломов куда-нибудь отвезти. И они за каждого... И они за то, чтобы... А у них просто больше работать негде. Градообразующее предприятие, короче говоря. Ну, типа да. Потом у нас случилась история с тем, что у нас, по сути, появилось такое табу на такое массовое лишение родительских прав. У нас в 2011 году было больше 70 тысяч лишений родительских прав. Вот в прошлом году их там уже около 30. То есть это вот, да, больше, чем 70, 2 раза, да? Да, больше, чем в 2 раза, почти в 3. И это все произошло, с одной стороны, потому что все-таки появились какие-то организации, в том числе вроде наших, но они не дают такой скачок. То есть нас не столько. Это во многом просто из-за того, что, например, суды теперь не хотят лишать родительских прав. И иногда это не потому, что ситуация хорошая, а потому что просто, просто вот снижают статистику. Ну, как бы не будут принимать такое решение. Не потому, что что-то изменилось принципиально. Да? То есть это не из соображений гуманности происходит? Мне кажется, что это, безусловно, отчасти соображений гуманности. Потому что за эти 10 лет уже появилось такое в обществе, по крайней мере, довольно четкое представление о том, что нельзя решать проблемы в семье лишением родительских прав. Да? У нас же об этом очень много писали СМИ, о том, как легко лишить родителей родительских прав, так и есть. Огромная армия детей у нас в детских домах, в принципе, не является сиротами. Их нет в базе данных на усыновление. Потенциальный родитель не знает, что эти дети есть в детском доме, и он не может их забрать, потому что они живут по заявлению родителей. Это такая форма скрытого сиротства, когда опека видит, что тут ребенку жить совсем нельзя, но статистику портить ей нельзя изъятием. Поэтому они приходят в семью, где все там бухают и бьют, например, детей, и говорят: слушай, зачем тебе лишение? Алименты платить придется. Не надо, напиши заявление. Человек пишет заявление: прошу поместить моего ребенка в госучреждение в связи с сложным материальным положением. Ребенок помещается, родитель не лишается родительских прав. И, с одной стороны, мы имеем отличную статистику по уменьшению изъятия. Этот ребенок не попадает в статистику. Этот ребенок не попадает в базу, домов? он не попадает в базу данных детей-сирот. И поэтому они не могут попасть в приемную семью. Они вынуждены или жить долго или всегда в этом учреждении, или вернуться в кровную семью, опять те же условия, из которых были изъяты. То есть, на ваш взгляд, улучшение статистики не связано с реальным улучшением ситуации, а связано Я думаю, с что тем, не напрямую связано. То есть, конечно, меньше детей, которые нуждаются действительно в изъятии. Потому что, мне кажется, общество все-таки хоть немножко становится лучше. Но не настолько, насколько стало меньше их в детских домах. 26-27 тысяч – это дети, которые временно, некоторые годами там живут. Да? То есть это родители, пишут заявление, грубо говоря, вот там сложная жизненная ситуация, и вот ребенок сидит. И его не могут забрать в семью никто. Его даже под опеку нельзя взять? Нельзя. И вот это, конечно, тоже отдельная история и тоже требует... 27 тысяч детей в такой ситуации в России. Да. А вы живете в таком большом доме, просторном. А откуда у вас такой дом? Построили, это отдельная история, да. Мы построили его полностью на пожертвования. То есть есть жертвователи, которые про вас знают и жертвуют вам деньги? Как это происходит? У нас есть еще одна девочка, ее сейчас здесь нет, да, Анечка. И история она так попала к нам в семью, что ее история прогремела на всю Россию и за рубежом. Естественно, среди тех, кто интересуется приемными детьми. После перевода из дома ребенка в дом инвалидов она, как со стороны психологии это объяснить, она отказалась жить. Она перестала есть, у нее появилась немотивированная рвота, ее там насильно кормили, ее рвало. В общем, она несколько месяцев была на внутривенном вскармливании, в реанимации. И она настолько была вообще худая. И был очень большой такой скандал в соцсетях, там такой отклик, надо вызывать волонтеров, писать Малахову, там туда-сюда. Я просто увидела эту фотографию. Я понимаю, что ребенок умирает. Я понимаю, что она там будет умирать одна в железных решетках. И я просто детей позвала, говорю, давайте ее заберем. Дети сказали, давай заберем. Привет. Привет. Анечка моя. Я могу. Сейчас. Это вот про нее вы рассказывали? Да. Вот она в 4,5 года весила 7 килограмм. А сейчас сколько ей? 10 ей будет через месяц.
Ну нет, конечно, у Нормально. нее отставание. Нет, ну понятно. Ну. Но она в 6 лет только ходить начала. И, соответственно, эта история стала известна, и вам Да, и стали мы переводить деньги, да? У меня такая была мечта построить дом, чтобы взять еще детей. И? Ну, я долго не могла решиться, очень долго я сомневалась. И потом вот в сентябре 2014 года я написала, сделала свой сайт и написала статью, что я очень мечтаю брать еще детей. И вот как бы если кто-то готов нам помочь построить дом. И сколько вам перевели? Ну, этот дом обошелся около 12 миллионов. Очень многие люди вас в этот момент спросят, а с этими детьми сложнее, тяжелее? Это же мучение, наверное. Да мне кажется, нет. Аленушка, тихо. Подожди. Нет. Да нет. Нет, ну то, что в поликлинике, в больнице куда-то ходить, как бы, ну вот такие, ну чистые... Нет, ну есть свои сложности, у всего есть свои сложности. С подростками есть свои сложности, да, с детьми с инвалидностью есть свои сложности. Мы приехали вот в это с виду дружелюбное здание. Там даже иллюминация вон какая-то новогодняя. Но я, честно скажу, прежде чем сюда ехать, даже посоветовался с профессиональными людьми о том, как себя правильно вести и чего не надо делать. Потому что я не ощущал себя в полной степени готовым. Это Петерговский детский дом-интернат номер 1. Я бы остерегла вас от того, чтобы вступать с этими детьми в какие-то такие, не знаю, обнимать их там, да, вот это вот все, тем более чего-нибудь им обещать. Таких, как вы, заходенцев, у них очень много. Людей, которые приходят и уходят. И это, на самом деле, очень грустная история для детей, которые живут в этом замкнутом пространстве, а взрослые, в которые залетают, как вот такие мотыльки. Для ребенка принципиальный, вообще самый главный момент для него, для его жизни, для его развития, чтобы у него был личный взрослый. И самая большая проблема вот всех этих коллективных систем ухода за детьми, что там формата личного взрослого обычно у ребенка нет. У нас 60% детей, у которых есть, как бы, условно сказать, родители. Но из этих 60% практически 90% это неполные семьи. Как правило, чаще происходит так, что мужчины уходят из семьи, когда рождается ребенок-инвалид тяжелый. Он требует очень много сил и внимания, и матери самоотверженно посвящают практически свою жизнь этому ребенку. И многие мужчины просто не выдерживают. Одна из ваших воспитанниц, Лера, должна была быть удочерена американской семьей в 2012 году, если я правильно все помню. И, Да. и она даже уже встречалась со своей приемной матерью, и этого не произошло из-за закона Димы Яковлева. Вы знаете, мы, честно говоря, сами огорчены тем, что так произошло. Потому что семья там замечательная. Перед этим мы оформили установление на нашего воспитанника в Америку, в одну семью, с которой мы до сих пор поддерживаем отношения. И по скайпу с ними общаемся, видим. И они нам присылают отчеты, хотя они не обязаны это делать, но они нам присылают и фотоотчеты. И так мы видим, там прекрасно ребенок себя чувствует, все замечательно. И, наверное, у Леры была бы такая замечательная судьба. Мы с ней составили рассказ, что она сегодня делала утром. Угу. Ну все, не стесняйся, ты поздоровалась, посмотри. Застесняли девочку. Посмотри, немножечко, посмотри на всех. Она, в принципе, девочка не стеснительная. Садись. Хорошо, потом. Понравилось. На спектакле ей понравилось. Ну вот, друзья, поскольку вы помните, мы в канале «Редакция» стараемся все истории всегда показывать как можно более 3D с разных сторон, то вот мы не поленились и приехали туда, где Лера должна была бы жить. Мы в Солт-Лейк-Сити. Это штат Юта, США, 18 часов с пересадками на самолете от Москвы. И вот мы сейчас посмотрим, как Лере здесь бы жилось. Эту комнату мы подготовили для Наташи. Сейчас здесь комната для гостей, но могла бы быть ее комната. Почему вы называете эту русскую девочку Наташей, хотя, насколько мы знаем, ее имя Лера? Ее зовут Лера, да. Мы собирались дать ей новое имя, когда она приедет в США. Мы хотели назвать ее Наташа Валерия и посмотреть, какое имя ей бы понравилось больше. Зачем вы хотели поменять имя? Я нашла в интернете, что имя Наташа значит «рожденная в Рождество», «новое рождение», как «новое начало». Я подумала, что для нее это и есть «новое начало».
Это комната Невеи? Да, это ее комната. И Лера могла быть сестрой Невеи. Могла бы, она очень этого ждала. Невею вы удочерили после того, как были ее патронатной семьей? Да, в рамках системы патронатной опеки США. Сколько лет назад это было? Она была совсем малышкой, когда мы ее взяли под опеку, а когда мы ее удочерили, ей было 3. А сейчас ей сколько? 12. Вообще у нас 3 мальчиков. Мы ждали еще и 4-го, но когда я была на 6-м месяце беременности, мы его потеряли. Для нас это, конечно, было большое потрясение. Потом стали думать, у нас самих все время получаются мальчики. Но есть очень много приемных детей, которым нужен дом. Почему бы не помочь им? И нам было неважно, какой национальности, расы будет ребенок. Единственное, мы очень хотели, чтобы это была девочка. Я была волонтером и работала в свое время с детьми с синдромом Дауна. Мы подумали, что сможем с этим справиться. Так вы остановили свой выбор на России. Как долго длился весь процесс усыновления? Насколько он оказался сложным в эмоциональном плане? На самом деле прошел целый год. Предполагалось, что год займет весь процесс усыновления. Мы подали заявку в Санкт-Петербург. На тот момент в политике много всего происходило, и власти меняли условия соглашения. Это было в 2011 и частично в 2012 году. В то же время судьи в Санкт-Петербурге решили приостановить все процессы усыновления. И даже несмотря на то, что нам уже нашли Наташу, нам не разрешили приехать и увидеться с ней. Таким образом, процесс удочерения мы начали в июле 2011 года, но только в июле 2012 нам разрешили с ней впервые встретиться. У нас был час на встречу с ней, чтобы она с нами пообщалась. Мы привезли с собой игрушки, что-то, чтобы ей было с нами интересно. Сколько всего раз вы с ней виделись? Мы виделись с ней 3 раза. 3 раза в течение той недели. В то время, когда у нас не было встреч с ней, мы ходили по всяким российским правительственным инстанциям, проходили проверки, собеседования, все, что требовалось. В итоге, казалось, все складывается. Да. А она вспоминает этот эпизод, что в ее жизни появлялась какая-то женщина, которая... знаете, может быть, она, знаете, когда вспоминает? Каждый год из Америки, когда кто-то приезжает в Питер, привозят ей очередное платье там, или костюм, что-то там еще дополнительное. Вот от этой семьи. И вот тогда она вспоминает, да, тогда она об этом вспоминает. Потом мы должны были отправиться домой и ждать, когда назначат суд. Но этого так и не случилось, потому что к тому моменту, когда мы совсем разобрались и уже были готовы к суду, был введен запрет. Про Диму Яковлева я напомню основные обстоятельства. Ему было 21 месяц, у него были особенности в развитии. Он был усыновлен из Псковской области в 2008 году. И в июле 2008 года он погиб, когда его приемный отец оставил в машине в 30-градусную жару на несколько часов на заднем сиденье. На суде выяснилось, что отец, у него что-то приключилось с головой, он забыл про то, что у него ребенок в машине, и считал, что он ребенка высадил в детском саду. Его суд оправдал по делу о непредумышленном убийстве. Не хочу обсуждать это решение, с ним многие спорили, с ним действительно можно спорить. Закон Димы Яковлева был принят 3 года спустя, в 2012 году. Почему 3 года спустя? Потому что между 2008 и 2012 был принят акт Магнитского. И, очевидно, закон Димы Яковлева, это особо никто и не скрывал, был ответом на акт Магнитского, а не ответом на смерть Димы Яковлева. Потом, правда, многие депутаты, которые голосовали «за», они придумали себе такое интересное оправдание про то, что они спасли российских сирот от того, что их в США продают на органы. Вот прямо так. Вы в сети много найдете этих объяснений, что детей продают сюда, вот в Америку, на органы. Я даже это комментировать не хочу. Важно просто запомнить, что закон Димы Яковлева был ответом на акт Магнитского. Политический акт. И это был политический закон, не связанный с Димой Яковлевым.
Как бы Россия не думала, что она наносит удар по нашему правительству, ему плевать. Американское правительство и бровью не повело из-за того, что Россия отомстила ему, запретив нам усыновлять своих детей. Им там все равно. Мы пытались обсуждать это с нашими властями, и это больше всего возмущает. Они отмахиваются со словами: «Ну, что поделать, это Россия». И мы пытались им говорить: «Вы же можете нам помочь. Эту проблему можно решить гуманным способом. Такие вещи нельзя политизировать». Но они тоже так не считали. История не имеет слагательного наклонения. Мы не знаем, сколько бы там в 2017 году детей уехало в Америку, если бы не приняли этот закон. Да и не важно сколько. Сколько бы ни уехало, каждая жизнь – это ценность. И мы просто катком прошлись по всем этим. Ну, это уже точно сотни. Это, я думаю, что тысячи за эти годы. Тысячи детей, которые остались в системе, меньшая их часть попала в российские семьи. Абсолютно точно меньшая. Кто-то попал, но меньшая. И вот эти тысячи детей, оставшиеся в системе, не имеющие из-за этого закона будущего фактически, или имеющие крайне негативное будущее, это тысячи трагедий. Простой пример из моей жизни. Ко мне обратилась словацкая семья. Поскольку я родом оттуда, попросили узнать, насколько это реально взять им ребенка из России. Я стала узнавать. Это практически невозможно. С юридической точки зрения, теоретически, да, но практически со Словакией не заключен договор, нет какой-то правовой базы. Страна хоть и не входит в число недоброжелательных, но она и не вошла в число, в которых договор есть. И поэтому есть семья, желающая взять ребенка. 50 тысяч детей в детских домах России, но реальных путей, как им это сделать, нет. Я ничего не могу поделать с тем, как меня бесит отношение к человеку в нашей стране. То есть насколько наплевать на конкретных детей по сравнению с большой политикой. То есть политики наплевали на вот этих отдельно взятых детей с диагнозом, которые могли бы уехать в семью за границу и жить как люди. А здесь никто их не взял. Поэтому они не живут как люди из-за того, что политики на них наплевали. И это очень печально. Знаете, вот когда начинаешь делать историю, которая для тебя важна, она начинает разворачиваться и приходить к тебе с разных самых неожиданных сторон. Мы вот сюда, в Солт-Лейк-Сити, прилетели, сэкономив, конечно, я один прилетел, потому что дорого очень, и оператора мы наняли здесь. И оказалось, что мы разговорились, у оператора 7 приемных детей. Вот наш оператор Райан, у него 7 приемных детей. Это к вопросу о том, что здесь это обычное дело. А мы сейчас приехали к семье, где 9 детей, из них 4 приемные. И как раз 2 девочек были удочерены в самые последние недели и дни, когда это еще можно было сделать американцам, в конце 2012 года. Пойдемте знакомиться. Мы 3 раза ездили в Россию. Первый мы усыновили Аню. Да, она из Санкт-Петербурга. А Хейзел из Из Новосибирска. Новосибирск, да. Насколько я знаю, Хейзел была, видимо, последним ребенком, которого смогли усыновить родители из Америки. Да, практически. Мы привезли ее домой 24 декабря 2012 года. Всего за 6 дней до того, как ввели запрет на усыновление. Да. Какие у вас впечатления остались от взаимодействия с российской бюрократической системой, российским судом? Это был очень сложный процесс, много бумажной волокиты. Часто мы подавали какие-нибудь документы, они судье не нравились, и нам приходилось все переделывать. Множество жестких правил, особенно когда удочеряли Аню. С 2 девочками мы прошли через 2 отдельных процесса удочерения. На каждый из них ушло где-то по году. Мы ждали, передавали необходимые документы, снова ждали, ждали еще. Это все стоило, конечно, очень больших денег, но это был наш путь, наш опыт. И глядя на то, что из этого вышло, что мы сегодня имеем, сейчас уже мы не вспоминаем о всех трудностях.
Коррупция в сфере международного усыновления огромная. Да? Не только у нас, это во всем мире так. И усыновление, которое международное, оно очень часто на грани криминала на самом деле. И у нас еще Россия там не самый ужас, а может, конечно, усыновление из африканских стран. То есть там, если почитаете истории, особенно там на англоязычные, волосы дыбом стоят примерно от каждой второй, когда там детей просто продают там, да, в это иностранное усыновление, иногда их воруют вот реально абсолютно для того, чтобы увезти там здорового новорожденного ребенка там, за рубеж. То есть у нас до этого, слава богу, не доходило, но все равно уровень коррупции был очень высок. Потому что родное свое усыновление, оно как бы бесплатное, для государства ничего из этого не получает. А иностранное, там есть деньги, которые делились на деньги официальные и деньги на всякие вот, как бы сопутствующие расходы, скажем так. Многие простые россияне считают, что усыновление здесь, в Америке, своего рода прибыльный бизнес. По их мнению, власти выплачивают крупные суммы тем, кто усыновляет детей. Это правда? Нет, скорее наоборот. Совсем наоборот. За усыновление, за свое решение. За все мы платим из собственного кармана. Есть налоговые вычеты, потому что в семье прибавляется еще один иждивенец, еще один ребенок. В конце года высчитываются налоговые вычеты, как и везде. Но это не какая-нибудь государственная программа. Мы не подписывались ни на какую правительственную программу, в рамках которой можно усыновить ребенка и получить за это компенсацию. Наоборот, нам самим пришлось собирать средства. Мы провели множество часов, собирая деньги, просили других помочь нам, чтобы мы смогли осуществить задуманное. Мы во многом чувствовали, что нами движет вдохновение, Господь, какие-то другие вещи, которые ведут нас по жизни. Это не было каким-то сиюминутным, внезапным решением. Не то, чтобы мы проснулись в одно прекрасное утро и подумали, почему бы не усыновить каких-нибудь детей с особенностями развития из России? Каким вы видите будущее своих младших детей? В особенности этих двух девочек, мы видим светлое, прекрасное будущее. Мы знаем, что в среднем продолжительность жизни человека с синдромом Дауна составляет порядка 50 лет. Так что они вполне могут нас пережить. Но есть еще поддержка со стороны общества. Аня каждый день ходит в среднюю школу вместе с другими, обычными детьми. Хейзел каждое утро садится в школьный автобус, тоже едет на занятия. В школе к ним относятся как к обычным детям, но кое в чем помогают из-за их особых образовательных особенностей. Уверен, девочки найдут себе работу, пойдут работать в магазины или еще куда-нибудь. У них будет возможность найти работу. Здесь такое не редкость. Конечно, семья есть семья. В семье есть какие-то нюансы, которые, к сожалению, мы не можем восполнить вот, с учетом какой-то, какой-то, я не знаю, личностные, там, особые отношения, которые складываются между мамой и ребенком. Но мы стремимся к этому и очень активно. Вот если вы сейчас видите, Лера, вот она встает, подходит ко мне, целует. Я иду по детскому дому, я всех детей обнимаю, целую, они мне отвечают тем же самым, потому что мы все родные, мы все... Они вас воспринимают как и кого? Как отца. Мне часто дети называют папа. Да? Да. И взрослые, не то что такие, как Лера. Я хочу вас еще с одним человеком познакомить. Его зовут Дмитрий, ему 21, а 12 лет назад звали его Дима. Жил он во Владивостокском детском доме, откуда его усыновили американцы. Сейчас он живет здесь, в Солт-Лейк-Сити, уже в своем доме. Вот в этом таком типичном американском домике из пригорода, делит его с товарищем. Сейчас узнаем, как он там живет. Let's go. Hello. Привет. Здравствуйте, Алекс. Приятно с вами познакомиться. Я Дмитрий. Ты помнишь, как по-русски сказать «привет»? Привет. Это как hello. О, у тебя появился акцент. Мне было почти 8, когда меня усыновили. В целом, из того времени я довольно много всего помню, только вот не помню, как говорить по-русски. Это, кстати, очень интересно, ведь в 8 лет ты должен был уже довольно-таки свободно говорить на русском, должен был хорошо знать язык. Как ты сам считаешь, почему ты так быстро забыл русский? Моя приемная мама говорит по-русски. Тогда она вообще свободно говорила, и мы очень быстро выучили английский, потому что дома говорили и на русском, и на английском. Учителя в школе тоже задали очень высокий темп, так что я не знаю, я просто перестал на нем говорить, а здесь дело такое, если язык не практикуешь, в конце концов теряешь. Как ты встретил своих новых родителей? О, это, кстати, очень интересная история. Когда нам было 6 лет, наш приют, не знаю, сотрудничал ли он с кем,
кем-то здесь, в США, отправил где-то 30 детей, которых кто-то мог потенциально усыновить, в Калифорнию. Там была целая программа. Мы пару недель жили в патронатных семьях, показывали какие-то танцы, пели песни, люди приходили на это посмотреть. И про все это моим родителям рассказал мой дед, узнавший о программе из новостей. Тогда родители жили в Виргинии и планировали усыновить ребенка, поэтому они приехали на другой конец страны, в Калифорнию, чтобы увидеть этих детей, увидели меня с братом и захотели нас усыновить. То есть ты впервые встретился со своими приемными родителями в Америке, не в России? После завершения программы мы вернулись обратно в Россию. И да, кого-то так и не усыновили в итоге, причем таких было не так мало. Они просто остались в приюте. Выходит, тебе повезло. Повезло, как ты считаешь? Невероятно повезло. Помню, как мне было завидно, когда усыновляли кого-то из моих друзей. Я думал про себя: да что ж такое, а меня-то не усыновят? Будет ли у меня когда-нибудь семья? Потом позвонили, сказали, что ко мне приехали. А обычно в приюте к тебе просто так никто не приезжает. И я понял, что наконец-то и мне повезло, и был очень и очень благодарен за это. У тебя сейчас есть какие-нибудь чувства к России? Я бы сказал, что изначально, когда я только уехал, я думал о России с какой-то озлобленностью. Но вообще я горжусь тем, кто я. Долгое время я представлялся как Дэниел, а не как Дмитрий. Я не менял имя официально, но настаивал, чтобы моя семья и друзья называли меня Дэниелом, чтобы помочь мне справиться с воспоминаниями. Но когда мне исполнилось 13, я снова стал представляться Дмитрием, потому что понял, что это и есть я, это часть меня. И теперь, глядя на все, что произошло, я благодарен своему приюту. Они позаботились обо мне, я в хорошей физической форме, я здоров, я жив. Да, я бы хотел вновь побывать в России, я бы определенно этого хотел. Но ты больше туда не возвращался с тех пор, как покинул приют. Как мне удалось узнать, у меня там есть 2 биологические сестры, моя мать тоже вроде бы еще жива, так что, думаю, было бы здорово разыскать их, чтобы они узнали, что у меня все в порядке, все хорошо. Мы вот сейчас вышли от Димы, и я еще раз подумал, что интересно, он до 6 лет не говорил по-английски вообще, у него родной был русский, а сейчас ему 21, он по-русски не говорит вообще и даже русский не понимает. Вот интересно, как этот психологический механизм работает. Я думаю, что среди вас есть психологи, которые лучше это объяснят, но это точно какой-то ментальный блок, когда плохие воспоминания, связанные с языком, таким образом вытесняются вот даже на речевом уровне. Понимаете, как вот у нас говорят, вот там, да, я согласна, может быть, какие-то там ситуации в приемных, там, с приемные родители там не выполнили свои, да, несчастный случай с этим Димой Яковлевым, ну, понятно, это страшно. Но, зная ситуацию в наших российских семьях, в родных, что происходит, что вытворяют с родными детьми наши родные русские граждане, в Америке точно с детьми этого не происходит. Степу должны были усыновить в Америку, да? И не смогли из-за закона Димы Яковлева, да? Да, они в тот момент, родители проживали в Москве, они к нему ежедневно ходили, есть видео это, да. Вот оставалось несколько дней до суда, в соответствии, после которого он бы уехал. Он как раз из тех 52 детей, которые общались с приемными родителями уже. И мне волонтеры присылают просто ссылку. Говорит, ну, раз вы готовы были на ребенка с инвалидностью, посмотрите, может, и присылают 3 ссылки. И вот первая ссылка была Степина, я ее открыла, сказала, хорошо, мы берем Степу. И уже, когда мы поехали, я только потом, в общем-то, где-то узнала про закон Димы Яковлева. Там же была какая-то с Прохоровым история, что Михаил Прохоров, который миллиардер, обещал денег много дать тем, кто усыновит кого-то из этого списка. Он вам что-то дал? Да, он нам дал. Серьезно? Ровно столько, сколько обещал. Ну, то есть тоже нормально дал? $50 000. На что вы их потратили? Мы купили машину сразу в тот же день. Ваш фонд, я слышал, многих вытаскивает, в том числе там решает совершенно конкретные вопросы. Мне рассказывали про парня, которого вы вытаскивали, потому что он воровал в супермаркетах. Да, был такой? Совсем недавняя история, да. 30 декабря его освободили в зале суда. Что вы для этого сделали? Вы выплатили пострадавшим? Нет пострадавших, нет ущерба. Понимаете, то, что он украл эту упаковку шоколадок в магазине, ее изъяли сразу же. То есть он никуда с ней не убежал. Сразу же изъяли. А все остальные полгода его судили за якобы грабеж без ущерба. Поэтому... Смотрите, но есть такая точка зрения, что вы таким образом потворствуете этим детям в том, что они
развивают в себя, продолжают развивать безнаказанность. Есть такая точка зрения, конечно, я ее часто слышу. Не согласны вы с этим? Не согласен. Поясните, пожалуйста. В данном конкретном, ну, если мы говорим о данном конкретном случае, то тут мы требовали всего лишь исполнения закона. Да, он виноват. Его не надо просто отпустить и сказать: гуляй, Вася, делай так еще. Но давайте наказывать по закону, а не придумывать несоразмерные наказания, которые, конечно, никак не сочетаются с этой шоколадкой. Там, реальный срок лишения свободы. Давайте наказывать соразмерно преступлению. Это первое, о чем мы говорим. Второе. Да, он не прав. Он поступил очень плохо, и, конечно, там 100 раз мы уже с ним проговорили это. Но что сделало общество, чтобы он так не поступил? Кто его научил зарабатывать, кто его научил самостоятельно жить? И, кстати, а где ему жить? Никто не спрашивал, не задавал себе этот вопрос. Он до сих пор стоит в очереди на квартиру, ему жить негде. Фактически он бомж. Но ему же положена квартира. Ему положена квартира, он стоит в очереди, но квартир нет. То есть квартира не то, что она положена, это не значит, что ее дают? Ее дадут обязательно. Вопрос когда. Ну, люди по 5-7 лет стоят в очереди. И что где они живут? Где они живут эти 7 лет, вот вам интересно, и мне интересно. А тем, кто его сажает за преступление, или те, кто должны выдавать квартиру, им, видимо, не очень интересно. Зачем нужна профессиональная приемная семья, фостер? Чтобы ребенок не попадал в детский дом, чтобы не стало у нас детских домов. То есть вот смотрите, что происходит. Ребенок теряет родителей, по разным причинам. Я не знаю, погибли, сели, самое типичное, спились, они просто спились и их лишили родительских прав. Да. Или они там наркоманы. Да, 40 с лишним % детей у нас в детских домах именно алкоголизм и наркомания. Он должен попадать в приемную семью. Профессиональную приемную семью. Это временная семья, это не постоянная семья. Он не будет там все время жить. Он туда попадает на время поиска для него постоянной семьи. То есть мы о чем говорим? Мы говорим о том, что, представьте себе ситуацию, у ребенка там погибли родители, я не знаю, или там посадили. Все, я понял. Да? Смысл в том, что опека – это долгосрочная история, да. А фостер и профессиональная приемная семья – это временная история, пока ищется постоянная. А у нас это временное, это детский дом как раз. Да, а у нас это временное, это детский дом. И я как раз хочу, чтобы не было у нас детских домов, потому что, это очень травматично для детей. Это, по сути, тюрьма. Сколько вы сказали на ребенка пособие? Да. На ребенка 7800. 7800 в месяц, да? Да, на ребенка. То есть получается у меня, что на 12 детей у вас 93 600. Да. И как в Самаре достаточно это, чтобы вот такую котлу прокормить просто? Нет, плюс у меня еще зарплата, и плюс у меня есть дети с инвалидностью. А зарплата ваша какая? Зарплата 3 800 на ребенка. Это ваша зарплата как… За уход с детьми. Это еще плюс 3 800 на ребенка, да? Да. Так, это получается у нас… Так, сейчас 93 600. Короче, скажите сами, сколько вы в итоге получаете в месяц? 93, плюс у меня около 60 зарплата. 60 зарплата. На самом деле это не так много. Вы зря это совсем, это очень мало. Совсем немного. Это очень мало. Совсем немного. Сейчас я вам скажу. Значит, выплаты все вместе, включая детские пособия, да, и на Олю это повышенное пособие, потому что у нее инвалидность, она инвалид, у нее ДЦП и гидроцефалия. Значит, сейчас я скажу вам. 96 тысяч. Но пусть бы они попробовали еще и переабилитировать ребенка с ДЦП, да, начнем с этого. И, в общем, их же надо, они же не в шкафу лежат, эти дети, да, просто так. На самом деле, конечно, это очень такой специфический бизнес, когда вы должны будете ради денег еще набрать целую кучу детей, которые будут жить у вас на территории. И вы же не можете их просто в шкаф запереть, там деньги взять себе, они в шкафу сидят. То есть вам придется с ними каждый день, каждую минуту взаимодействовать, заниматься их школой, там, учебой, медициной. Это огромный тяжелый труд. Поэтому людей, которые на это идут как ради денег, они дикие авантюристы. И чаще всего они потом их в итоге сдают, потому что они реально не справляются. Там овчинка выделки не стоит. Это тяжелый труд. И потом, я так понимаю, это не те деньги, ради которых… Там, если человек приехал из региона, например, в Москву, для него это могут быть те деньги. Там, да, он откуда-то с Алтайского края приехал сюда, там набрал детей. У нас была такая история, там набрал кучу детей и прям откровенно говорил там на комиссии, типа, вот мне нужно было еще 2 детей, чтобы машину купить. То есть человек никуда даже не тянул. Это разовый случай. Это, с моей точки зрения, это единичная история, потому что нужно быть очень глупым человеком, чтобы взять 10 детей ради денег. Я вас уверяю, вот у меня буквально соседи за забором, они тоже считают, что у меня бизнес. Серьезно? Да. И смотрят косо на вас? Не
косо, но иногда бывают какие-то, потому что дети бывают хулиганят, там, я не знаю, то мусор какой-нибудь, то мячиком, а у меня такие соседи не любят они. Ну, бывают какие-то конфликты с детьми, и как бы они сразу так встают в позу, вот там понабрала, мы сейчас сообщим в опеку, прикроем твой бизнес. Ну, были такие. То есть люди добрые, понимающие, отзывчивые. Нет, у меня соседи хорошие здесь вообще. Вот соседка напротив, например, то полицию вызовет нам, то пожарных. А вот если бы платили нормальные деньги, а что в этом плохого? То есть ваше предложение, ну, как бы, если бы я был директором школы, что называется, в том, чтобы платить больше, мотивировать людей брать детей в приемную семью, да, зарабатывать на этом деньги, но при этом давать детям то, чего не дают детский дом. Я правильно? Точно, точно. Следую вашей логике. Причем дополнительных расходов из бюджета ведь не требуется. Пока ребенок живет в детском доме, бюджет на него тратит в среднем 50 тысяч рублей в месяц на каждого ребенка. Когда ребенок попадает в семью, на его содержание дают 7 800. Ну, отдайте вы эти 50. Мы когда вот собирались в детский дом, у меня несколько девочек у меня работают, они стали подарки собирать. Я знаю, что это плохо, говорю им, не надо. А не надо, я стал говорить, потому что вашу статью прочитал. А почему не надо, объясните. Ну, это вообще такая достаточно порочная практика. Но вот вы представьте, что к вам приезжают какие-то незнакомые люди и начинают вам дарить подарки. Во-первых. Во-вторых, это не решает никакую проблему детскую. То есть у них не появляется значимого взрослого, у них не появляется никакого человека, который их любит или о нем думает. Вы дарите подарок кому-то, вы не знаете, как его зовут, какая у него судьба, то есть вы ничего о нем не знаете. И вы ему вдруг дарите подарок зачем-то. И таких вот целые делегации, да, вот накануне Нового года, то есть такие паломничества, детские дома, известные люди все хотят, значит, вот мне периодически звонят, вот можно ли мы приедем, там потискаем, пофоткаемся, потому что, ну, конечно же, лайков много собирают такие фотографии, да, когда человек приехал в детский дом, там... Подарки собрал, да. Подарки вот подарил и уехал. А я обычно спрашиваю, как вот этого ребенка зовут рядом с тобой? Он говорит, я понятия не имею, что за ребенок, да, то есть никакого участия реального в судьбе нет. Нет ценности в отношениях, люди их не могут дать, но есть ценность в вещах. Да, вещь – это некая ценность, но ценность, скорее всего, как бы имеющая ценность, как, там, не знаю, обменная монета. Что-то можно поменять на что-то. Очень часто, например, мобильники хорошо идут на алкоголь и сигареты. Там, да? Потому что сигареты сложнее достать, а мобильник там могут привезти добрые волонтеры, особенно если поклянчить, там, каждый второй. И вот они так тебе не принесут, поэтому это как бы система некой обмена возникает. А в ситуации, когда нет ценности в отношениях, отношений нет, зато есть вещи, ну, понятно, что как бы происходит с ребенком, да? Не надо вести никакой подарок. За месяц до каждого Нового года мы во всех соцсетях бьем в набат. Остановитесь, люди, пожалуйста, остановитесь. Вы делаете только хуже. А фактически, как я понял для себя, работает психологический механизм откупания от проблемы. То есть я знаю, что такая проблема есть, подспутно она меня беспокоит, но мне проще откупить. Я думаю, что многие действительно искренне хотят помочь и думают, что искренне думают, что помогают, просто не понимая, к чему это дальше ведет, не просчитывая на 10 лет вперед, что с ним будет через 10 лет, если он будет жить эти 10 лет на подарках, а вдруг потом они кончатся в один день. А они кончатся, как только он выйдет. А шоколадки-то все так же хочется, и поэтому мы идем их воровать. Очень большое количество детей находится в детских домах, потому что их семье никто вовремя не помог. То есть никто не гасил, не тушил об него сигареты, там, не знаю, не насиловал его, не бил головой по батарею. Но есть дети, которые не проходили ни через какой ужас в отношениях со своими родителями, но их родителям никто не помог. И люди, которые хотят помочь детям в детском доме, самое главное, что они могут сделать, это помочь им там не находиться. Помочь не находиться. Первый уровень этого помочь не находиться – это помочь кровной семье ребенка. Это либо не допустить попадания ребенка туда, поддержать те проекты, которые занимаются с вот теми самыми неблагополучными семьями, которые не вызывают у нас никаких позитивных эмоций. Когда мы видим маленького несчастного брошенного ребенка одного в детском доме, у нас гора сочувствия, мы очень хотим ему помочь, мы на это очень эмоционально отзываемся. Теперь нам показывают картинку, там, не знаю, многодетной семьи, мама нарожала, непонятно от кого, она нам вообще не симпатична. Она не вызывает никаких вот этих милых эмоций, поэтому нам хочется, чтобы вот детей у нее забрали, вот их распихали в 5 там разных учреждений, и каждого одинокого несчастного там мы будем жалеть.
Вот на самом деле Правда. каждому одинокому несчастному там было бы очень здорово, если бы этой маме не путевая, она реально не путевая, кто-то помог. И вот от того, Помог каким образом? Денег дал? Нет. Ну, она их так же вот точно смотрите, спустит. очень по-разному. Есть семьи, где действительно нужно дать денег. Но это простой чтобы случай, это насколько простой я случай. понимаю. В основном нет. Когда я говорила про вот эту маму, которая такая, ну, в наших глазах она такая действительно непутевая, то там, конечно, нужно не просто дать денег, потому что, возможно, она вместо того, чтобы там, не знаю, восстановить какую-то ситуацию в доме, купит на них что-то приятное себе, и этим все закончится. Нам нужно там, чтобы появилось социальное сопровождение. То есть вот такой вот помощник, как вот мы ищем наставникам детям, такие же наставники на самом деле часто нужны семьям, которые сами не совсем справляются с жизнью. Маму уже посадили на 6 лет, потом с отцом месяц были. Мы последний день поехали в шашлыки, он сказал, ну что, дети, возможно, это наш последний день, когда мы с вами виделись. А у нас была собака породистая хаски. Ну, мы отдали соседям бесплатно, потому что жалко было собаку терять такую красивую. Потом мы ездили 3 раза на суд, да. Там мы папе еще ничего не говорили. На последний суд его посадили на 3 года. А маму на сколько? На 6 лет. Короче, когда мне будет 18 лет, я уже ее увижу. А тебя забрали в детский дом? Меня? Ну да, потом я сидела в изоляторе 3 недели с сестрой, я там уже ничего не мог делать. Что я там делал? Только спал, ел. Ну и в туалет ходил. Потому что уже нечего было делать, потому что ты понимаешь, что все у тебя... Вот прям в душе как будто, что ты прям чувствуешь, что тебя никто любит, тебе никто не нужен, все, кроме сестры, но больше никого было. Не с кем было поговорить в изоляторе. А вы никогда не думали про усыновление? Нет, никогда не думал про усыновление, но у меня много детей, которые выпускники, да. Если вы приедете ко мне в субботу или в воскресенье, не бывает такого, чтобы у меня в гостях не были наши... Дома, в смысле, да? И мне вот там родственники или друзья говорят, слушай, тебе что, не надоели они дома? Я говорю, а они мне не мешают, они общаются с моими детьми. Либо к этому нужно быть готовым, либо не идти в эту игру в целом, не играть в хорошего человека, который взять ребенка в семью, но только если ребенок будет прекрасненький, здоровенький, там, идеальненький, а вот если он такой не будет, значит, этого не надо. Значит, это не для вас история. А вы по этой причине не усыновили? Нет, совершенно не по этой причине, у меня... вот я думала о себе. Во-первых, я действительно, к сожалению, недостаточно времени уделяю даже своему ребенку. Я понимаю, что мне на нее часто не хватает времени, у меня куча, угрызений совести по этому поводу. И ребенку, который к вам пришел, к такому травмированному ребенку, времени нужно уделять, особенно первые полгода-год, в 10 тысяч раз больше. То есть нужно честно сказать себе, что я вот сейчас прекращаю реально работать, я уделяю этому все свое свободное время, я трачу на это свое время, у меня оно есть, у меня его нет. Но наши семьи, такие как моя семья, особо равняться не надо. Я думаю, что такие семьи нужны просто посмотреть. Если она справляется с 12, то уж с 2-3 мы точно справимся. Те люди, которые усыновляют детей из вот этой второй очереди, тех, которых много, уже подросшие, тем более с братьями, сестрами, которых надо усыновлять всех вместе или брать в опеку всех вместе, вы на них сейчас уже со своим опытом как смотрите? Они молодцы, наверное. Не знаю, я о них не думала никогда, о тех людях. Они взяли, у них были свои цели, у нас свои. Тут вопрос в том, что у всех разные задачи, как бы это ни звучало. Мы себе поставили все вполне конкретно. И мы ждали его, ждали, когда кто-нибудь, как бы это грубо ни звучало, видимо, выпив что-нибудь, предался плотским утехам. Потом понял, что он сделал это зря, понял, что вовремя не сделал аборт, родил и отказался. Если можно, я передам привет этому человеку и скажу спасибо. Мы были благодарны. Правда, без шуток, серьезно, это очень здорово. А в какой момент вы поняли, что это ваша личная ответственность? Потому что всегда, знаете, такой голос дьявола внутри всегда же есть. Это не мое, я попробовал, не вышло. После того, как я первый раз свозил старших к Антону, и мы ехали обратно, и ехали в тишине, там Лешка с Игорем сидели сзади, и вдруг Игорь
просто ни с того ни с сего заговорил и стал говорить: Антон, спасибо тебе большое за то, что ты для нас делаешь. Мы знаем, что ты вообще не обязан, но для меня это очень важно. И я тогда не смог сдержать слезы и понял, что это все, теперь это моя личная ответственность. Ну вот, друзья, я обычно в конце произношу всегда фразу «выводы делайте сами». И сейчас это, конечно, втройне так, потому что решение взять приемного ребенка – это, конечно, одно из самых, если не самое важное и сложное решение, которое человек может принять в жизни. Я, по большому счету, думаю, что мне нечего добавить к словам людей, которых вы в этом выпуске видели. Может быть, только вот цитата из Нельсона Манделы, прекрасная, как мне кажется. «Ничто не говорит о душе общества лучше, чем то, как оно относится к своим детям». А что такое душа общества? Это же там не Путин, не Конституция. Нет, это мы с вами. И еще одна вещь, которую я вот для себя понял, пока все это снимал, что если вы не чувствуете готовности и внутренних сил помочь, отойдите, не участвуйте, это нормально. Либо переведите деньги тем, кто помогает профессионально. Тем, например, кого вы видели в этом выпуске, или в любой из фондов. Все контакты в описании. Чего точно не надо делать? Не надо ездить в детские дома, возить туда подарки, подачки, обниматься с детьми, которых вы никогда больше в жизни не планируете увидеть, делать с ними селфачки. Потому что если уж помогать, согласитесь, надо помогать так, чтобы эта помощь была полезна тем, кому ты помогаешь. А в случае с детьми это особенно важно. Это редакция. Комменты, лайки туда. Скоро увидимся. Всем привет, кто меня слушает, и всем моим друзьям. Меня зовут Адам. Ну что, погнали. Кто-то говорит, что я не ребенок. Хочу сказать, нету смысла. Кто-то говорит, что мне нет сердца. Но я хочу сказать, что там выживать очень сложно. Кто-то говорит, что я не ребенок, Хоть не умею я смеяться, но я верю в то, что меня спасет Бог. Может, мою молитву кто-то услышит, кто-то скажет, что я ребенок. И я вижу этот цвет белый, что мне говорит: мама, я хочу тебя видеть.